Привет! С вами Вера, и сейчас я снимаю видео на тему тег школы. Э, хочу предупредить вас сразу, у меня будет много тегов, так что внимательно смотрите мои видео. Итак, поехали! Тег школа. Первое. На какие оценки ты училась, учишься в школе? Бывает там что-то мне мешает, и что-то не получается. Ну, в основном я пытаюсь... Э, исп... Если я получила плохую оценку, я пытаюсь исправить ее. И поэтому сейчас, чтобы получать какие-то интересные подарки, я сижу до 12 часов и учу дурацкие уроки. Да. Второй вопрос. Какой был твой самый любимый предмет, Финра? Э, какой был твой самый нелюбимый предмет? Русский? Пота... Русский, потому что там противная учительница. Я, конечно, не люблю вообще... Я вообще ненавижу технологию, но... Бывает, что когда у меня получается на технологии, настроение сразу не поднимается, и такая «Я обожаю биологию!» Да. А по-русскому вообще ужас просто. Ну ладно. Так, э, четвертый вопрос. Сколько у тебя было друзей в школе? А почему было? Я же еще и учусь. Ну ладно. Итак, сколько у меня есть друзей в школе? Мои друзья там, это только одноклассники. И моя лучшая подруга, она учится со мной в одной школе, так совпало. Так, ладно. Э -э Пятый вопрос. Ты ходила на дополнительные занятия в школе? Нет. Шестой. Ты прогуливала школу? Нет. В -э Седьмой. В твою школу вводили школьную форму? Да. Раньше мы ходили, мы могли ходить сейчас в пятом классе. Мы, э, в смысле, когда были мы в пятом классе, э, мы носили обычные штаны школьные. Только они могли быть любого цвета. А, си, а теперь, как, какая бы форма ни была, она должна быть серого цвета. И меня это бесит. У меня раньше были такие классные обтекивающие штаны. И тут на тебе и какие-то странные штаны теперь я ношу в школу. Это меня просто бесит. Ладно, восьмой вопрос. Ты часто опаздывала на уроки? Я никогда не опаздывала на уроки. Если только по какой-то причине. Ну, Но нормальной причине. Не я проспал и или будильник сломался, ну и всякое такое. Нет. Это либо я ездила в больницу там, ну, что-то вот более правдоподобное, во что поверить бы учителя. Я никогда их не обманывала. Я всегда говорю честно. Поэтому... Да и зачем? Девятый вопрос. Ты всегда делала домашку? Я не делаю домашку тогда, когда либо каникулы, либо выходные, ну на выходных, но в самый последний день я делаю уроки. Либо когда болею. И то я делаю в последний день, когда уже задают домашнее задание на тот день, в который я уже пойду в школу. А, десятый, ты усердно готовилась к ЕГЭ? Что? У меня еще нет ЕГЭ. О нет, у меня будет ЕГЭ черт. Ладно, одиннадцатый. Какой твой самый любимый учитель? Мой самый любимый учитель это учитель по математике. Только сейчас она на больничном чайка. И поэтому там у нас какая-то учительница, рыжая, с рыжими волосами вообще. Так не хотелось идти на математику. С нашим нормально ну настоящим учителем по математике было всегда весело почему я не знаю так двенадцатый вопрос какое у тебя отношение со своими одноклассниками супер 13 какой твой самый нелюбимый учитель о, о боже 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 а -а -а, я спалилась Итак, а какой у нас... Э, 13 вопрос. Какой твой самый нелюбимый учитель? Мой нелюбимый, нелюбимый учитель, как я и сказала, по русскому языку. А, 14 вопрос. Как должна выглядеть твоя идеальная школа? Давайте по по размышляем. Первое. Э мы должны учиться только, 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 только весной. Второе. Сначала учимся, а потом весной мы учимся. И до следующей весны у нас каникулы. Вот что я хочу. А еще, чтобы на уроках мы, мы могли сидеть в телефонах, переписываться, разговаривать, смеяться и беситься. А еще, чтобы нам не задавали домашнее задание. И тогда я буду на выходных даже приходить в школу. Вот как я хочу. И моя мечта сбылась, считайте. Вот так вот. Пятнадцатый. Кто должен ответить на этот тег следующий? Что? Кто должен ответить на этот тег следующий? Я передаю этот тег лучшей подруге. Так что давай, давай, давай. Так что ты, ты знаешь, что ты должна сделать. Ну ты меня поняла. А не сделаешь? Шучу. Просто не буду из-за тебя выкладывать видео, потому что я не буду в настроении. Шучу, бред. Я не знаю, что я буду делать. Короче, в общем, поставьте, пожалуйста, лайки и подпишитесь на мой канал, если вы еще не подписаны. Дурацкий Всем пока. Спасибо за просмотр.